Всем привет! Меня зовут Оксана, и на своем канале я показываю и рассказываю, как рисую акварелью. В этот раз я решила перерисовать свой старый портрет. Я его рисовала где-то 5-6 месяцев назад. Вот захотелось посмотреть, чему я научилась за этот период времени. Знаете, иногда бывает такое, что ты вроде как сидишь, рисуешь, время идет, а ощущение, что ты никак не вырос, ничего не поменялось, техника та же, стиль тот же. И здесь, конечно, лучше всего поможет, наверное, перерисовка своей старой работы. Тогда можно будет посмотреть, как мы выросли на самом деле. Ну или не выросли, если рисовали там один раз в месяц. Я покажу процесс и буду периодически комментировать его. Итак, первым слоем я наношу телесный оттенок. Это может быть смесь желтый и розовый. Здесь я использую неаполитанскую желтую и хинокридон розовый. Наношу краску равномерным слоем по всему лицу, стараюсь не затрагивать глаза, губы, зубы, все покрываю. Далее я наношу повторным слоем тот же самый цвет, но немножечко погуще и в теневых участках. Это получается лоб, глаза, щеки и нос. Вообще, по сути, вся суть моей техники сводится к тому, что я постоянно наношу слои по тем же самым участкам и утемняю цвет. Ну, я, например, не умею сразу набрать тот оттенок, который вот должен быть, который я вижу, например, на фотографии. Поэтому у меня может быть, грубо говоря, там 25 слоев. И поэтому я потихонечку двигаюсь от светлого к темному. Ну, так гораздо проще, можно не переборщить. Потому что если сразу нанести какие-то темные участки, то потом это очень сложно будет исправить, и иногда просто невозможно исправить. Здесь я проработала глаза и нос. Глаза у меня здесь использован рыжий оттенок. Это можно взять железоокисную, например, или сиену жженую, и розовый цвет. Но это все очень легко, мягко так разбавлено. Плюс фиолетовый я добавила под глаза. То же самое, легкий такой разбавленный тон. Я вообще, в принципе, не использую такие яркие насыщенные тона, когда начинаю прорисовывать портрет. На носике также я проложила вот это оранжевый, пусть это будет сиена жженая, плюс розовый. По щекам также прошла сиеной, и у нее здесь под носом такой вот темный участок теневой, поэтому я там тоже проложила фиолетовый. Вообще, вот как я заметила, на мой вкус, если в кожу добавлять фиолетовые цвета, какие-то голубоватые, зеленоватые, то это сразу делает портрет настоящим. Вот пока нет этих цветов, нет какой-то реалистичности. Стоит только добавить фиолетовый в тени, и все, у вас портрет приобретает совершенно какой-то другой окрас. Мне лично очень нравится этот эффект. Я очень люблю использовать зеленые в тенях. Прям вообще мне это по кайфу. Поэтому, когда есть возможность его куда-то запихнуть в лицо, я всегда его пихаю. Здесь я опять прошлась по тем же самым участкам, про которым уже рисовала. Взяла те же самые цвета, просто опять потемнее. На щеки я наношу светло-розовый цвет. Вообще особо, по сути, дальше можно не рассказывать, не комментировать, потому что я вожу теми же самыми цветами по тем же самым местам, просто утемняя их каждый раз слой за слоем. Здесь для глаз опять же взяла фиолетовый, сиену жженую, розовый. Здесь у меня опять розовый хинокридон.
Я очень люблю этот цвет, он такой прям сияющий какой-то, сверкающий, я не знаю, мне очень нравится, он прям в смеси с желтым. Очень красивые оттенки дает, и я еще люблю смешивать с неаполитанской желтой. У меня она в наборе идет с белилами, но мне как бы это не мешает. Цвет получается такой телесный, прям очень красивый. Вот здесь я использую мой любимый зеленый цвет, как я говорила. Сейчас, конечно, портрет смотрится так максимально странно. Такая женщина с усами, с бровями, которые по переносице у нее срослись. Но это всегда так, поэтому на первых моментах, первых порах я вообще стараюсь особо не думать о том, как выглядит этот портрет и насколько это странно. Потому что потом в дальнейшем все меняется и потихонечку все становится красивее и красивее. Здесь я опять прошлась сиеной жженой по щекам. Получается, розовый сделала румяный, зеленый взяла и фиолетовый положила под нос. Также фиолетовым и розовым, такой смесью небольшой, я прошлась по подбородку. И этой же самой смесью по глазам. Кстати, если, например, у вас постоянно получается сильно длинный нос в портрете, то, скорее всего, вы не прорисовываете эту вот носовую перегородку между бровями. Этот участок желательно всегда затемнять, он уменьшает носик, и поэтому нос уже не смотрится каким-то большим, длинным, несуразным. Дальше я опять утемняю те же самые участки, беру те же самые цвета. Кисти я периодически меняю. Здесь взяла более тонкую, это Рублев серия Аква номер 3. Ей удобно прорисовывать мелкие такие детали, но для ресниц, например, я себе купила кисточку номер 1. Она прям такая тонюсенькая, ей выходят прям такие тоненькие реснички. Я знаю, что многие художники рисуют вот этой Рублев 3, и у них получается отрисовать ресницы, брови, там, я не знаю, все. У меня нет, у меня ресницы сразу получаются какими-то огромными. То ли я не могу правильно рассчитать соотношение краски и воды на этой кисточке, я не знаю. В общем, в плане ресниц с ней я не подружилась. А вот в плане отрисовки каких-то мелких деталей, вот вообще просто супер. Здесь я опять утемняю места. Для тени на глазах я прокладываю сиену жженую плюс фиолетовый. Также вот там у меня использована сиена жженая плюс розовый и сиена жженая плюс краплак. Если смешать достаточно густо сиену жженую и краплак, получится вот такой вот темный цвет, темно-красный, который у меня проложен на правом глазу. Вообще я всегда смотрю на референс, на светотеневой рисунок и пытаюсь повторить то же самое, те же самые цвета. У меня нет какой-то, знаете, палитры, вот, которую я использую постоянно. Там, например, что цвет я рисую одним цветом, тени другим цветом, там смесью цветов и прочее. Обычно я чаще всего смотрю на портрет, на фотографию, да, и пытаюсь перерисовать, взять за основу те же самые цвета. Когда я рисовала в диджитал на iPad, например, то чаще всего я как раз-таки использовала какую-то определенную палитру и ей всегда рисовала. То есть портреты все были с одинаковыми тенями, одинаковыми цветами. А в акварели мне хочется совершенно другого, пока что, по крайней мере, и поэтому у меня можно посмотреть на странице в Инстаграме, что у каждого портрета у него там какие-то свои оттенки, свои цвета. Так, ну здесь я опять же прошлась по тем же самым местам, теми же самыми цветами, ничего нового. Сделала глаз. Здесь я уточнила форму носа, и вот у нее на подбородке такая тень, я ее постепенно уточняю, постепенно делаю все темнее и заметнее, потому что тени это основоположники нашего рисунка лица. Не будет теней, не будет объемов. Поэтому обязательно тени нужно прорисовывать и смотреть, как они нарисованы на референсе. И вообще, когда только начинаете рисовать, не берите портреты со сложными тенями, где какой-то яркий свет падает, где одна сторона в тени, другая на свету, да, либо там все слишком очень темное. Это будет очень сложно. Оно вначале кажется, смотришь, что вроде, ой, да ничего, что я там нарисую. Но на самом деле нет, можно очень сильно потеряться и подумать о том, что ты вообще не умеешь рисовать, и перестать этим заниматься. Сейчас я прорисовываю глаза, взяла зеленую темную, нанесла ее,
Сверху потемнее, снизу чуть посветлее. Вообще у нас в глаза обычно всегда сверху темнее, потому что там у нас ресницы, и глазные яблоки у нас тоже темнее, потому что от ресниц идут тени. Губы прорисовываю. Здесь использую алую и перол рубиновый у меня. А также наношу сиену жженую, потому что на фотографии видно у нее вот эти вот желтые оттенки в губах. На самом деле не стоит бояться вот этой желтизны в губах. Ее можно рисовать, и опять же она добавляет какой-то реалистичности изображению. Зрачки я прорисовываю темно-коричневым цветом. Вообще я заметила, что если зрачки не рисовать черным, то глаза выглядят как-то более живо. И если вообще оставлять еще место сразу под блик, не закрашивать его краской, то глаз тоже смотрится более живой. Но у меня это получается далеко не часто. Чаще всего я увлекаюсь и закрашиваю блики, и потом просто приходится рисовать их акрилом. Что, конечно, тоже как вариант, почему бы и нет. Вообще, я забыла сказать, я рисую на стопроцентном хлопке. На целлулозе такое не получится, потому что все-таки она выдерживает, ну, 3-4 слоя. Она, мне кажется, больше подходит для каких-то скетчевых таких работ, зарисовок, скетчевые портреты. Но что-то такое более объемное она не выдержит, и просто будут сниматься нижние пигменты, и будет грязь, катышки. Поэтому для таких портретов, ну, в моей технике, по крайней мере, подходит только хлопок. Вот здесь у меня опять поменялся свет от окна. Я рисовала при простом солнечном дневном свете, и, насколько я поняла для себя, сделала вывод такой, что лучше всего рисовать при свете лампы. Ну, по крайней мере, записывать видео. Потому что при дневном свете постоянно вот идут какие-то вот эти вот непонятные скачки. Я прорисовала первый слой для зубов. Здесь я взяла желтый охра, слабый раствор, и слабый раствор голубого. И нанесла этими цветами тени на губах и зубах. Утемняю ресничный ряд. Это у меня сепия, скорее всего. Может быть, смешанная с фиолетовым. Ну, здесь, кстати, скорее всего, смешанная с фиолетовым. Как я и говорила, я стараюсь не использовать черные цвета. Радужку, конечно, в идеале нарисовать абсолютно ровной, круглой. Но, если честно, у меня это получается далеко не каждый раз. Поэтому, ну, как получилось, так получилось. Не забываем утемнять зрачки вверху обязательно. Так у нас взгляд будет более реалистичный. Здесь я также использую просто зеленый цвет, но темнее. Здесь можно добавить тинт нейтральный, к примеру, к этому зеленому. Фиолетовый можно тоже добавить. Или взять просто зеленый погуще. Обязательно нужно проработать яблоки глаз, нарисовать тени от ресниц. Если не будет теней, то яблоки будут смотреться нереалистичными, как будто вырезанные. В складку верхнего века я добавила сиен плюс фиолетовый. Для бровей я взяла сепию, плюс фиолетовый и плюс сиена жженая. Вообще с бровями у меня, конечно, тоже отдельная история. Я все до сих пор учусь их рисовать. В моей голове есть какой-то фантастический нереальный образ, как я рисую эти брови. Вот потихонечку нужно набираться опыта. Теперь я приступила к ресницам. Здесь у меня еще не было моей супер такой тоненькой кисточки, поэтому рисовала этой кистью. Ну, как видно, что в принципе ресницы получаются, но не настолько тонкие, как мне хотелось бы. Мне кажется, что когда ресницы делаем прям вот тонюсенькие, они прям тогда реалистичные получаются. А здесь все-таки такой небольшой эффект 3D ресниц, что ли, я бы так сказала. Для ресниц, кстати, я взяла ту же самую смесь, что и для бровей. Теперь я уточняю губы. Цвета беру те же самые. Это перол оранжевый и алая, по-моему, да? Да, алая. Плюс добавляю немножечко синего, затемняю уголки и накладываю тени.
Я вообще люблю проложить слои, а потом немножечко размыть. Вот именно на губах тогда губы кажутся более живыми, более настоящими. Но опять же, если вы рисуете не на хлопке, вам нужно сразу размывать эти слои, иначе потом не получится. Здесь я снова утемняю теневые места. Беру те же самые цвета, которыми рисовала ранее. Вот эта вот тень между зубами я не рисую черным, потому что черный создает опять же какой-то кукольный эффект. Я беру красный, смешиваю с чем-то темным, можно с фиолетовым, можно с каким-то синеватым таким смешать. Можно взять краплак там плюс сепия, например, чтобы он был такой достаточно темный цвет, но не черный. Для волос я брала оттенки сепии, нейтральная черная у меня, умбра натуральная, умбра жженая и кое-где я прокладывала железоокисную. Также есть места, где прокладывала фиолетовый и розоватый. Вообще нужно обязательно всматриваться в референсы, смотреть, какие там цвета на волосах. Чаще всего там бывают всякие разнообразные оттенки. Все зависит от освещения, в котором была сфотографирована, да, девушка. И вообще, в принципе, от цвета волос. Потому что, например, те же самые белые волосы, они будут на себя брать все оттенки, которые есть рядом. От одежды, от лица, от теней, от цвета, от всего. И бывает, что блондинки в волосах имеют и фиолетовые, и розовые, и зеленые, и синие, и всевозможные оттенки, просто цвета радуги. Нужно, конечно, не делать из этого прям какой-то такой яркий и супер-пупер насыщенный рисунок, но стараться показать эти цвета. Тогда волосы смотрятся живыми, настоящими и натуральными. Когда я рисую волосы, я использую ту же самую схему, что и при проработке лица. Сначала рисую светлые участки, потом темные участки и потихонечку все затемняю теми же самыми цветами. Лично для себя я пришла к выводу, что мне не нравится, когда на волосах есть вот много волосинок, таких как полосочек, знаете, прям вот такая структура волос, прям вот линии прорисованы каждая волосинка. Мне кажется, так теряется какая-то вот вся эта красота акварели, и хочется вот какой-то такой воздушности, что ли. Я прорабатываю волосы и утемняю те места, которые были темными. Просто потихонечку наношу все больше и больше краски на темные участки. Когда рисуете волосы, старайтесь самые светлые места не трогать. Сразу их для себя обозначить и больше их не зарисовывать, ничем краской не покрывать. Можно посмотреть на референсе, на фотографии, с которой вы срисовываете, сразу отметить для себя эти самые светлые места. Можно даже отметить прям карандашом на вашем рисунке и стараться туда не заходить. Ну, если зашли, то можно, конечно, попробовать вымыть краску или потом проложить белым акрилом или белой гуашью тонюсенькие волоски. Я все так же смотрю на референс и продолжаю утемнять волосы. У корней здесь волосы самые темные, поэтому здесь я взяла смесь сепии и немножечко добавила оксида черного. Вот в волосах, кстати, я иногда использую черный цвет. Мне нравится оксид черный, потому что он гранулирует и распадается и образует такие очень интересные эффекты на волосах. Цвет для фона я взяла тоже с фотографии. Вы можете вообще взять абсолютно любой, который вам интересен. Может, вы вообще любите рисовать без фона и все.
Здесь я уже иду к завершающему этапу, просто повторно прокладываю тени там, где мне не хватает. Плюс, когда прорисовали волосы, чтобы не было такого эффекта, как будто мы их просто взяли и наклеили, наношу немножечко теней под волосами, чтобы это как-то, ну, совместить, что ли, с лицом. Смеси я использую те же самые, которыми рисовала, просто еще раз прохожусь и уточняю тени там, где это вот мне не хватает и необходимо. Ну, сугубо на мой взгляд. Никаких новых цветов здесь я уже не добавляю, использую только те цвета, которыми и рисовала, как я уже и сказала. Вообще, перед началом работы я всегда определяю палитру, которой я буду рисовать. Это экономит потом просто кучу времени и позволяет избежать грязи в работе. Тоненькой кисточкой я нарисовала выпадающие волоски, они дают такую живость волосам, поэтому всегда используйте их. Ну что ж, в принципе, на этом можно закончить. Вот такая разница у меня получилась, такие два портрета. На мой взгляд, конечно, видно, что навык мой растет. Мне, в принципе, нравится, как получаются волосы. Брови, наверное, тоже немножечко изменились, но пока все равно это не то, что бы мне хотелось. Все равно, конечно, есть к чему стремиться и чему учиться. А как на ваш взгляд, какая работа вам нравится больше? Поделитесь, пожалуйста, в комментариях, мне будет очень-очень интересно. Буду очень рада, если это видео вам понравилось и оказалось полезным. Всем большое спасибо за просмотр. Пока-пока!